Ну ладно, будет а у нас по дырки, Катя. Иди. Иди. Ну как вы себя чувствуете, расскажите. Как правильно. <laughs> я, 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 я. Могут жить под голым небом, под этим небом, без э, всех удобств. Жрать, ходить без одежды, жрать одно яблоко на двоих и считать, что они в раю. Вообще-то у меня слабый вестибулярный аппарат. Юля, у тебя пакетика с собой нету? Что, в коконе? Не, где она паса? Не, это про цветочек читали, про Арики, попомню. Можно его посмотреть. Ну, вечером как-нибудь.